I don't get an opportunity quite to speak to you like this normally, but for me it's a wonderful time to be able to wish you God's blessing, especially at this coming Christmas time when we remember the birth of Jesus. I know technically it's a pagan festival, but we all like to have birthdays ourselves, and so it is good to remember the birth of Jesus. But let's make it a real happy family time. I know I shall actually myself be away on Christmas Day, but nonetheless, I will make sure that I meet with my family and we have a happy time together. So God's blessing on you and on your families, in Jesus' name. I realize it's 2 years since I was last here. Я вспомнил, что уже 2 года я не был здесь. That's a long time. Это долгий период времени. But it doesn't mean that I've not been in Russia. Но это не значит, что я не был в России за это время. I was in Russia just a few weeks ago. Я был в России всего несколько недель тому назад. In fact, I seem to spend most of my life in Russia. И так кажется, что я большую часть своей жизни провожу именно в России. But I'm glad to be back in Ижевск. И я рад быть вновь в Ижевске. I believe that God has a very special message for you. Я уверен, что у Бога есть особое слово для тебя. And I've chosen to read just a few verses from the Bible. И я избрал прочесть всего несколько стихов из Библии для вас. Because they tell a very simple story. Потому что здесь рассказывается очень простая история. And it's in Luke's Gospel, chapter 5. В Евангелии Луки, 5 главе. And I'm going to read just two verses. И я прочту всего 2 стиха. Verse 12 and verse 13. Стихи 12 и 13. And it came to pass, when Jesus was in a certain city, behold, a man full of leprosy, who, seeing Jesus, fell on his face and besought him, saying, Lord, if you want to, you can make me clean. Когда Иисус был в одном городе, пришел человек весь в проказе, и, увидев Иисуса, пал ниц, умоляя его и говоря, «Господи, если хочешь, можешь меня очистить». Иисус простил руку, прикоснулся к нему и сказал, «Хочу, очистись», и тотчас проказа сошла с него. When you first look at this story, когда вначале читаешь эту историю, and when I was reading it earlier today, I saw something a little unusual in it. И когда я читал ее раньше сегодня днем, я увидел нечто необычное в ней. Because it appears as if something here has happened just by chance. Потому что так кажется, что здесь что-то произошло случайно. Jesus was in a city. Иисус был в городе. But the city was so unimportant that even the name is not mentioned. Но этот город был настолько неважным, что даже название этого города не упоминается. Now, obviously, I've been to Israel a lot of times. И я сам был в Израиле много раз. And I know a lot of cities in Israel. И я знаю многие города в Израиле. Just as I know a lot of towns and cities in Russia. Точно так же, как я знаю названия многих городов в России. In fact, I usually tell people I'm more Russian than you are. И на самом деле я рассказываю людям часто, что я больше россиянин, чем они даже. And you say, well, that's not possible. Вы скажете, это невозможно. Oh, yes, it is. Но это возможно. And I can prove it to you. И я могу доказать это вам. For two reasons. По двум причинам. One is because I've been to more places in Russia than you have. Я посетил больше мест в России, чем вы. I've been to about something like, I think, 250 different places in Russia. Я был где-то в 250 городках и деревнях в России. Oh, I've traveled right across Russia. И я объехал буквально всю Россию. I remember going up into Yakutia. Я помню, я был в Якутии. Magadan. В Магадане. And if any of you have been in Magadan, that little town called Susuman, just north of Magadan. И те из вас, кто бывали в Магадане, будут знать город Сусуман на севере от Магадана. And then, of course, Vladivostok. И, конечно, Владивосток.
And I can think of all the times I was in Blagoveshchensk and Khabarovsk. И я вспоминаю все эти времена, когда я был в Благовещенске и в Хабаровске. In fact, at one time we were going through Khabarovsk so many times, you know, they seemed to know us very well there. И одно время мы так часто бывали, проезжали через Хабаровск, что нас там уже очень хорошо знали. And I can give you a whole list of different names of places. И я могу перечислить вам этот длинный список названий городов. But there's another reason why I'm more Russian than you are. Но есть еще одна причина, почему я больше россиянин, возможно, чем даже вы. I know that many of you have lived in difficult times. Я знаю, что многие из вас жили в очень сложные времена. But whenever I come here, you're so hospitable and you give me so much food to eat. Но каждый раз, когда я приезжаю к вам, вы такие гостеприимные и так хорошо меня кормите. I think I've eaten more Russian food than you have. Я думаю, что я съел больше русской еды, чем вы. So that makes me very Russian. Так что это делает меня россиянином даже больше, чем некоторых из вас. But the interesting thing about the story in the Bible. Но интересно здесь вот в этой библейской истории. First of all, Jesus is in a place and nobody even says where it is. Во-первых, Иисус находится в одном месте в городе в этом, и никто даже не знает название этого города. And secondly, he meets a man who has no name. И он встречается с человеком, имя которого также не упоминается. And it's almost as if by chance, by accident, Jesus was in that place. Кажется, как будто случайно, по воле случая, Иисус оказался в этом месте. But everything I know about the Bible. Но все, что я знаю в Библии. And everything I know about God. И все, что я знаю о Боге. I know this. Я знаю одно. With God, nothing happens by accident. У Бога ничего не пребывает случайно. God knows in advance. Бог знает заранее. God knows everything about us. Бог знает все про нас. God knew that you would be here today. Бог знал, что ты будешь здесь сегодня. He also knew before your pastor did that I would be here. Он также знал, до того, как ваш пастор даже знал об этом, что я буду здесь. With God, nothing happens by chance. И у Бога ничего не происходит случайно. Everything with God is by purpose, by design, and by the foreknowledge of God. Все у Бога происходит благодаря цели и предзнанию Божьему, его предведению. And in this Bible story, и в этой библейской истории, Jesus was in this unknown town. Иисус оказался в этом неизвестном городе для нас. It could have been Ижевск. Это мог бы быть Ижевск. Or Воткинск. Или Воткинск. It could be anywhere. Или любой другой город. But when Jesus was in that town. Но когда Иисус был в этом городе. Immediately a man found him. Сразу же его нашел один человек. And the Bible just simply says a man who was critically ill. И Библия говорит, что этот человек был серьезно болен. He had that dreaded disease called leprosy. Он страдал этой ужасной болезнью, которую называют проказа. But the Bible says he was full of leprosy. Но Библия говорит, что он был покрыт проказой повсюду. Not just in his hands or his feet. Это была не только болезнь на его руках или ногах. But it seems so significant. The Bible says he was full. His whole body was troubled. Но Библия говорит, что он был полностью покрыт проказой. Все его тело страдало от этой болезни. But when he saw Jesus, но когда он увидел Иисуса, I don't think he'd ever seen Jesus before. Я не думаю, что он видел Иисуса прежде. But when he saw Jesus for the first time, но когда он увидел Иисуса в первый раз, suddenly the man fell on his face. Внезапно этот человек, он пал на свое лицо. And out of his despair, out of his sickness, his pain, his trouble, и в своем отчаянии, в своей боли, в своей болезни, в своей скорби, he just looked at Jesus. Он просто посмотрел на Иисуса. And he said, Lord, if you want to. И он сказал, Господи, если хочешь. Lord, if you want to. Господи, если хочешь. You can heal me. Ты можешь исцелить меня. What an expression of faith.
Какое выражение веры? If you want to do it, you can. Если ты хочешь это сделать, ты можешь. You have the power. У тебя есть власть. You can do it. Ты можешь это сделать. And you know, somehow I feel that many of us are just like this man today. И вы знаете, я ощущаю, что многие из нас похожи на этого человека сегодня. So many of us have problems in our lives. У так многих из нас есть проблемы в жизни. In fact, life is full of problems. И на самом деле жизнь изобилует проблемами. God wants to deal with the problems in your life now. Бог хочет решить проблемы в твоей жизни сейчас. To break the curse of sin. Разрушить проклятие греха. To forgive sin. Простить грех. And the Bible says, when God forgives you, и Библия говорит, что когда Бог прощает тебя, it's like your sin is buried in the depths of the deepest ocean. Это твой грех, он как будто похоронен в пучине глубокого океана. The Bible says, as far as the east is from the west, so far has God removed my sin from me. Библия говорит, как далеко восток от запада, так далеко Бог удалил мои грехи. It's gone beyond Siberia. Это даже дальше Сибири. Beyond the far east. Дальше Дальнего Востока. It's gone. Их больше нет. That's what God does with sin. Это то, что Бог делает с грехом. He takes it out of your life. Он убирает их из твоей жизни. It's gone forever. И их больше нет. You'll never see your sin again. Ты больше не увидишь свой грех. That is the power of God in your life. Это сила Божья в твоей жизни. God will do the same with your sickness. Бог сделает то же самое с твоей болезнью. I know. Я знаю. Because two times I've had cancer. Потому что дважды у меня был рак. But I don't have cancer now. Но у меня нет рака сейчас. I had no treatment. И я не лечился. I had no chemotherapy. Мне не делали химиотерапию. No medication. Я не принимал лекарства. No operation. Мне не делали операцию. God healed me. Бог исцелил меня. God healed me totally, completely. Бог исцелил меня полностью, всецело. That's why I'm so young now. Вот поэтому я так молод сейчас. That's why I'm younger and I've got more energy than any of you here. Вот поэтому я моложе, у меня больше энергии, чем у любого из вас здесь. Why? Почему? Because when God healed me, He did not leave me still sick. Когда Бог исцелил меня, Он не оставил меня больным. He set me totally free. Он полностью освободил меня от болезни. Free from my sin. Освободил меня от греха. And free from my sickness. И освободил меня от болезни. But you say, how can it happen? Но ты можешь сказать, как это произойдет? You say, how can it happen? Как это произойдет? It's a miracle. Это чудо. It's a miracle. Это чудо. But the Bible says, Библия говорит, that man looked at Jesus. Этот человек, он посмотрел на Иисуса. Jesus, you've got the power to do it. И сказал, Иисус, у тебя есть сила, чтобы сделать это. I know you can do it. Он сказал, я знаю, что ты можешь это сделать. If you want to. Если хочешь. If you want to. Если хочешь. You can set me free. Ты можешь освободить меня. Jesus said, that's why I came. Иисус сказал, для этого я пришел. That's why I'm here. Для этого я здесь. So that I can deliver you. Чтобы я мог избавить тебя. To break the curse of the devil. Чтобы разрушить проклятие дьявола. To set you free. Чтобы освободить тебя. Где бы ты ни был, в какой бы проблеме ты ни был, какая бы ни была у тебя сложность, даже если ты по пути на Луну, или если ты на советской космической станции, или в глубине, в угольной шахте, где бы ты ни был, Иисус всегда может достичь тебя. Нет такой проблемы. He can always get there. Который бы он не мог решить. To where you are. Он всегда рядом с тобой. I remember preaching 12 years ago in a big prison. Я помню, 12 лет тому назад я проповедовал в большой тюрьме. And sometimes people question, why was I in a prison? И люди иногда задают вопрос мне, почему я оказался в тюрьме? I tell you, I love prisons. Я скажу вам, я люблю тюрьмы. I had a year in one of your prisons. Я провел год в одной из ваших тюрем. Uh-huh. Oh, yes. О, да. Why?
Почему? 30 years ago, 30 лет тому назад, I was just a humble Bible smuggler. В то время я был скромным контрабандистом Библии. Bringing Bibles to you. Я возил вам Библии. Bringing a lot of help. Я возил помощь. And I was arrested. И меня арестовали. Of course, I'd been doing it for 12 years. И я занимался этим 12 лет. I had brought hundreds of thousands of Bibles. И я привез сотни тысяч Библий. That's another story. Но это другая история. So I ended up in prison. Так что я очутился в тюрьме. No, it's all right. It's 30 years ago. Это 30 лет назад. It's okay. It's 30 years ago. Это 30 лет назад. Это давно было. But I only want to tell you this. Я хочу сказать вам только вот что. Do you know the two greatest high points in my life? Вы знаете две величайших высоты в моей жизни? You know, we're talking about the lows. Вы знаете, мы говорим о низких моментах. Shall I tell you the two highest points in my life? Позвольте мне назвать для вас самые две высокие точки в моей жизни. You want to know? Хотите знать? Well, no, that's not very encouraging. Ну, это не очень-то воодушевляет. If you want to know, say it in English. Say yes. Если хотите знать, скажите по-английски, скажите yes. Now you're all learning English. Сейчас вы все учите английский. You see the two high points in my life. Два таких лучших момента в моей жизни. The first time was when I was in a communist prison. Первый раз это когда я был в коммунистической тюрьме. Sentenced to 10 years. И меня приговорили к 10 годам. 5 years for Bible smuggling. 5 лет за Библией. 10 years because I was preaching the gospel to all the prisoners in there. И еще 5 за то, что я проповедовал заключенным там. I had 6,000 in with me. Я привез 6,000 Библий со мной. And they couldn't get out. И 6,000 человек было со мной в той тюрьме, и они не могли никуда уйти. The doors were locked. Двери были закрыты. They couldn't get out. Они никуда They не могли couldn't уйти. Escape. Они не могли убежать. Oh, that was wonderful. Это было чудесно. What a good idea. Какая хорошая Let's идея. Lock the doors. Давайте запрем двери. So I was sentenced to 10 years in prison. Так что меня приговорили к 10 годам в тюрьме. That was one of the greatest moments of my life. Это был один из величайших моментов моей жизни. When I had no food, I learned how to pray. Когда у меня не было еды, я научился молиться. When I had no friends, I learned how to pray. Когда у меня не было друзей, я учился молиться. When I had no Bible, I learned how to pray. Когда у меня не было Библии, я учился молиться. I learned how to talk to God. Я учился говорить с Богом. I'll tell you, he got nearer to me in that prison than at any time on earth. И я скажу вам, он был ближе ко мне в той тюрьме, чем в любой другое время на земле. The most wonderful time in my life was in that prison. Самое чудесное время моей жизни было в той тюрьме. Аллилуйя! Благодарность Богу за эту тюрьму. Это был самый чудесный момент в моей жизни. Аллилуйя! Это было великолепно! Чудесно! Иисус был так близок. Jesus was so near. Иисус был так близок. He's my friend. Он мой друг. He's my friend. Он мой друг. He's my friend. Он Hallelujah. Мой друг. Аллилуйя. I know him, I love him. Я знаю его, я люблю его. Аллилуйя. The second highest point in my life. И второй момент в моей жизни. 2 years ago. 2 года назад. I was dying. Я умирал. Oh, hallelujah, I was dying of cancer. Hallelujah, я умирал от рака. The most wonderful, second most wonderful moment in my life. Второй самый замечательный момент в моей жизни. Thank God for lung cancer. Благодарность Богу за рак легких. Oh, thank God for that cancer in there. Благодарность Богу за этот рак, который был здесь. Again, I learned how to pray. Я вновь научился молиться. I learned how to talk to Jesus. Я научился говорить с Иисусом. I was on a mountaintop. Я был на вершине горы. And I got a wonderful miracle. И я получил чудесное чудо. He healed me. Он исцелил меня. Hallelujah. Hallelujah. When I was in the prison, he rescued me. Когда я был в тюрьме, он спас меня. He rescued me. Он спас меня. I didn't stay 10 years. Я не провел там 10 лет. You see, I believe in miracles. Я верю в чудеса. I didn't stay 10 years. Я не провел там 10 лет. Oh, hallelujah. Hallelujah. God answered prayer. Бог ответил на молитву. And God sent the British Prime Minister. И Бог направил премьер-министра Великобритании. And I didn't just come out of that prison. И я не просто вышел из этой тюрьмы. I flew home with the British Prime Minister. Я летел домой с премьер-министром Великобритании. Hallelujah. That's God. Это Бог.
You see, God knew what he was doing. Бог знал, что он делал. When he put me in prison, когда я оказался в тюрьме, God knew what he was doing. Бог знал, что он делал. He was going to get me out with power. Он освободил меня. You know, I was going to come out with the prime minister. Я вышел, и я был с премьер-министром. I flew back to England. И я летел в Англию. I was on television. И меня показывали по телевидению. I was in all the newspapers. Обо мне писали во всех газетах. I was preaching to thousands of people. И я проповедовал тысячам людей. Why? Почему? Because I'd been in prison. Потому что я был в тюрьме. And Jesus was with me. И Иисус был со мной. Все это время. Isn't it wonderful? Разве это не чудесно? He was there all the time. Он был со мной все это время. Come on, get out of that boat. Выйди из этой лодки. Get out of your security. Выйди из зоны комфорта. Get out of all the problems. Выйди из всех проблем. Young people. Young people, I'm talking to you for a moment. Молодежь, молодежь, я обращаюсь к вам сейчас. Not these old people like me. Не к пожилым людям, как я. I'm talking to you. Я обращаюсь Come к вам. Come on, get out of your boat. Выйдите из своей лодки. Follow Jesus. Следуйте за Follow Иисусом. Jesus. Следуйте Give за your Иисусом. Life to him. Отдайте свою Why? Жизнь ему. Почему? Because every time you get in a storm. Потому что каждый раз, когда попадете в шторм, Jesus is there. Иисус будет с вами. When you're sinking down. Даже когда вы будете тонуть. Jesus is there. Иисус будет там. Not in the boat. Не в лодке. He's in the water with you. Он будет в воде с вами. He's in the storm with you. Он будет в шторме с вами. You older people. И пожилые люди. Even if you're nearly as old as me. Даже если вам столько же лет, сколько мне. And I'm not sure whether you could be as old as me. И я не уверен, что вы можете быть такими пожилыми, как я. But even if you're nearly as old as me. Но даже если вам столько же лет, сколько мне. Get out of your boat. Выйдите из своей лодки. Come on, get out of that boat. Выйдите из своей лодки. Follow Jesus. Следуйте за Иисусом. Follow Jesus. Следуйте за Иисусом. Walk on the water. Идите по воде. Leave your sin. Оставьте свой грех. Leave the past. Оставьте прошлое. Oh, you say, I'm going to sink. Ну, вы скажете, я утону. I can't do it. Я не могу это сделать. Yes, you can. Да, вы можете. Because when you sink, потому что если ты будешь тонуть, Jesus is there. Иисус будет с тобой. And he's going to lift you up. И Он поднимет тебя. And all he says is this. И все, что Он говорит тебе, Don't be afraid. Не бойся. Don't be afraid. Не бойся. Don't be afraid. Не бойся. Trust me. Доверяй мне. I've learned to trust Jesus. Я научился доверять Иисусу. With all the things in my life. Во всем в моей жизни. When I'm up on the high. Когда я на вершине и когда я в самой низине, Иисус всегда со мной. Я хочу доверять Ему. Я хочу верить Ему. Я хочу знать Его. Я хочу быть там, где Он. И Он говорит одно, следуй за мной. Следуй за мной. И я говорю тебе, ты должен сделать вот что. Обратись к Иисусу сейчас. Скажи Ему, Господь, помоги мне. Господь, помоги мне. И Он ответит тебе прямо. Он придет, и Он будет с тобой. Он избавит тебя. Но ты должен принять решение. Ты должен выйти из своей лодки. Ты должен прийти к Нему и найти Его. С вами произошло? Сегодня в Волжском я такую благодать получила от Иисуса Христа. Я не поверила, не вышла на сцену, а потом пришла домой, смерила давление, и бросаю палочку и иду. Я не ходила с 24 лет, мне 71 год. Я сейчас могу плясать. Слава Богу, слава Иисусу Христу. Я всегда буду теперь служить только для Него. Аллилуйя. Поздравляю вас с вашим исцелением. Аллилуйя. Что было с вами, скажите? В 28 апреля был приступ такой, что я умирала, но просила Господа, чтобы Он меня спас. И когда все это прошло, я очнулась, все. Ноги у меня не ходили. 2,5 месяца ноги не ходили.
И ходила вот так, все время падала, врачи там что только не писали, не говорили, ничего, не лечили, ничего не подошло, не прошло. И вот теперь вчера я посидела, просила Господа, чтобы ноги мне, чтобы прийти в церковь. Я говорю, так хочу идти в церковь, Господи. Вы вчера на служении попросили у Бога? Дома я была, телевизор смотрела. А, вы смотрели программу по телевидению, да? Да. И вот сегодня здесь. То есть ноги не ходили, посмотрели программу, помолились, и Бог исцелил вас. Да. Пройдите, пожалуйста, по сцене. Аллилуйя! Вот так они у меня прям падали. Ваши колени не держали, ничего. Спасибо Господу за то, что исцелил меня, Господи. Я благодарю Тебя и славлю, как моего Бога Отца, Господа Иисуса Христа. Аллилуйя! Слава Иисусу! Меня зовут Сабир. Я больше 8 лет, у меня почки болели. Вчера я Дэвида послушал по телевизору, и он говорит, руки приложите, тот место, где болит. Я обе руки приложил, тот на почки мои. Я почувствовал после молитвы, я молился со слезами. И я почувствовал, что у меня исчезли боли. Я жене говорю, жена, все, я выздоровел. Она не верит. Я говорю, я раньше не мог перескачать. Я пошел, начал перескачать. Она мне не поверила. Ночью были ливень, дожди. После таких погод я утром вообще не мог вставать с постели. Скованность была в постели. Я не мог в церковь ходить. Сегодня я раньше 8 встал, выскочил с постели. И жена говорит, попрыгайте. Она не поверила. Я начал прыгать, мне боли нет. И со слезами я благодарил своего Бога, Спасителя Иисуса. Аллилуйя. Слава Ему! Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя. Воздай Ему славу! Благодарю. Я благодарю моего Бога, Спасителя Иисуса. Слава Иисусу! Мы из Центрального района, меня зовут Саша, а это Андрей, мой племянник, родной. У нас плохо видели глаза, было зрение. Помолились и стало лучше. Благодарю Иисусу. У обоих? Да. У тебя глаза хорошо стали видеть? Да. Плохо видели? Да. Сейчас? Нормально. Кто исцелил тебя? Бог. Let me just tell you that I've just written a new book, and the reason is this, that we produced a film 20 years ago, The Rape of Europe, and that film is literally so prophetic, the most prophetic film I think ever produced, and it's actually happening now while the film is still available. But everybody is saying they want the sequel to it. The sequel is in my new book, and it carries on from where we leave off with The Rape of Europe. And takes you through the coming years prophetically until the very return of Christ. For that reason, it is probably the most important book you can get. It's not called The Rape of Europe, it is Babylon and Jerusalem, The Tale of Two Cities. God bless you and thank you. Look forward to hearing from you. This is Prophetic Vision. It's the most powerful prophetic magazine in Europe today. It's read by almost 500,000 people in 132 countries around the world. Send for it free and let God show you the path to revival in your life, in your nation.